Бригада 12, срочный вызов. Мужчина без сознания. Район, поселок Северный. Принял. Скорая, код 3, Мечникова, 15. Понял, выезжаю. Чтобы спасти жизнь, врачу скорой помощи мало знать только медицину. Слушай, нам нужно отправить бригаду на стройплощадку. Выбирай маршрут. Бери желтый и проверь, готовы ли. География сокращает время в пути, а значит увеличивает шансы пациента. Он внезапно упал. Жалуется на боль в груди. Проверяем пульс, дыхание поверхностное, кожа бледная. Похоже на инфаркт миокарда. Нарушено кровоснабжение сердечной мышцы. Боже мой, так больно. Что случилось? Держитесь, я помогу. Теперь в работу вступают знания по биологии, науке о живых организмах и их системах. Врач оценивает работу сердечно-сосудистой системы. Готовлю нитроглицерин. Он расширит сосуды и уменьшит нагрузку на сердце. Каждое лекарство – это химическое соединение. Знание химии помогает врачу понимать, как вещество взаимодействует с организмом. Врач учитывает дозировку, концентрацию раствора и скорость введения препарата. Ошибка в расчетах может изменить химический баланс организма. Фибрилляция! Ой! Уно! Готовим дефибриллятор! Теперь решающую роль играют знания по физике. Дефибрилляция основана на действии электрического импульса. Электрический ток проходит через тело пациента и восстанавливает нормальный ритм сердца. Один вызов и сразу несколько наук. География помогла быстро добраться. Биология – понять, что происходит в организме. Химия – правильно применить лекарства. Физика – восстановить работу сердца. Чтобы спасать жизни, нужно знать больше, чем кажется. Наука – это не только учебники и формулы. Это инструмент, который каждый день помогает врачам возвращать людям жизнь.